Кучково поле, ставшее впоследствии Москвой, располагается между Лубянской и Сретенскими воротами. Говорить о Лубянке излишне. Между тем, оно пришло в Москву из Великого Новгорода, когда московиты в 15 веке уничтожили Новгородскую республику, произведя стандартный для них этноцид. Выгнали новгородцев из дома, заставив поселиться под стенами тогдашней Москвы. Ну не было у московитов тогда Магадана. Но ну, и это еще не все. В сретенске от слова встреча ворота получили свое название в честь встречи Владимирской иконы Успения Божией Матери. Она действительно называется Владимирской. И она действительно украдена из Выжгородского женского монастыря старшим сыном Юрия Долгорукова Китай Андреем Боголюбским, тем самым, что разрушил столицу Руси в 1169 году.